Ну что, козленок, хвостиком виляем, да? Хвостиком виляем, мой золотой. Ты мой красивый маленький. Все, ребенок поправляется. Очень хорошо. Просто замечательно. И ждет свой дом, ребята. Ну, как ты себя чувствуешь, а, ребенок? Вот наш малыш, которого мы с вами прокапали, да, лапку. Покажи маме. Покажи маме лапку, козленок. Стой ты домой. Так вот, да. Все. Уже все зажило. Мы накупались. Мы такие красивые, хорошие, да. А, ребенок. Да, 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 да. И с нами все хорошо. Все с нами хорошо, да, детеныш? Да, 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 да. Срочно ищем семью. Все, хотим домой, домой, домой хочет ребенок. Домой, домой хочет ребенок. Мальчишка. Да, но покушать любит. Лето еще не наступило. Но купаться мы любим, да. Вот ядришку, мышку. А я-то думаю, что у меня так быстро вода кончается, а? И почему у меня постоянно утром одеяло мокрое? Потому что вот это чудо любит спать сверху на одеяле. Что, попался? Ах ты, чудовище мелкое. Где поел, там упал. Он эту сковородку постоянно за собой везде таскает. Это его любимое. И любит, когда ему туда накладывают. Вот сейчас плов положили. Пол сковородки было. Порыкивал, умял, никому не дал. И лег спать. То есть лежу и охраняю. Такое чудо, такой ребенок. Это Мишка. Мальчишка маленький, коротколапый. Хороший ребенок. И мальчик наш ищет дом. Вот сейчас проснется и покажем, какое у нас дитё хорошее. Заводной, веселый, будет настоящим другом. Малыш, эй, малыш, малыш большие уши. Ой-ой-ой-ой, не спеши, не спеши, малыш, не спеши. Ты заинька, ты маленький зайчик, да? Немножко растерян, да? С малышом. Он предпочитает гулять на руках. Правда, малыш? Зайчик, скажи, так мне надежнее, так не страшно. Так хорошо, да? Так хорошо. О, ну, с мокрой ног. Скажи, мама, папа, где вы? Заберите меня. Я добрый мальчик. Я очень буду вас любить. Да? Зайчик. Эй, Миха! Миха! Ай, ты мой сладкий. Так, Миха у нас сегодня едет домой. Вот так, да, скажи, я домой еду. Ну что, нам придется проехать с ним почти 200 километров. Да не почти, а 200. Вот, едем в Волоколамск. Да? Миха. Миха как будто у себя дома. Вообще, вообще без комплексов, да? Ну, вернее, как будто тут и жил. Вообще, сразу прям помчался. Сразу вообще. Ну, Миха. Миха, смотри, у тебя какие просторы-то, а, Мих? Ты не хулигань тут. Веди себя прилично. Имя придумали? Да, Барни. Барни. Ах ты, Барни. Мишка, Барни ты будешь, да? Красота ты моя. Ну, давай. Ну, так бегал хорошо. Думала, сниму, а ты все, прилип. Ну, ты с кошкой еще не познакомился? Познакомимся еще. Все уже. Зеркало, зеркало. Чуть там себя увидел. Сам собой пытается. Не поймет, наверное, что это он еще. Миха, Барни, блин, как тебя там?